Я с третьей штурмовой роты, мое псевдо официально Ежи, ну, друзья зовут меня Ежиком. Так уже список появилось. Сама мысль пойти на войну довольно-таки долго у меня в голове сидела. Как повторюсь, возможности как таковой не было. И плюс еще с финансами был напряг. А так, в принципе, до осени уже, как говорится, созрел. Кое-какие сбережения уже были. Под, подкупил себе снаряжение, форму. То есть со, со своим уже приехал. Прошел обучение на Дисне. Э, ну, чуть больше, э, чем 6 недель. И 19 февраля тогда уже мы уже вы, выехали на Пески. Моя первая ротация. Э, и буквально... То ли в тот же день, то ли на следующий, Ивич тогда сказал, что мы уже как бы считаемся третьей ротой, третьей штурмовой ротой. Тогда я, ну уже как бы сказать, когда был на передовой, первая неделя для меня особо трудно пошла, так как боялся этого всего, для меня это было реально страшно эти все взрывы минометный обстрел тогда еще по моему саушки работали это реально мне было первую неделю очень страшно ну, а ты помнишь первый свой обстрел? да я очень четко помню первый раз когда я услышал выстрел это по моему саушка работала первый выстрел который я на песках услышал недалеко от нас был тогда я ну, не стыдиться конечно этого глупо просто Коленки поджал и сбежал в подвал. Это реально так было. А через неделю я уже более-менее обжился там, пришел в себя. Ну и более-менее ну, пришел в сознание, что если придерживаться определенных правил там, прислушиваться, то ничего страшного с тобой не случится. Это сейчас уже боюсь танчиков, саушек, потому что выстрел, выстрел сам можно услышать, но звук полета снаряда ты не услышишь, потому что они летят со сверхзвуковой скоростью. А тогда еще этого не знал, то есть была такая, так сказать, беспечность. Самое серьезное, это когда я и шел с дома на позицию, тогда я сдал смену в тот день, ну то есть утром, и надо было что-то не помню уже, что то ли аккумулятор, то ли еще что-то занести на позицию. Я шел мимо лаборатории, то есть через саму лабораторию. А возле нее есть четырехэтажка. И тогда я возле проходил возле трансформаторной будки, ну огромная такая. Только сделал несколько шагов из-за нее, и тут же по мне тыла начали свисеть пули. я резко упал в воронку, по ходу 120-ки мины. Не думал, что человек может в такую маленькую воронку полностью уместиться вместе с калашом. И расстояние от меня до него было где-то метров под 80, не больше. Ну и в таком положении я завис, скажем так, на минут 15. Ну, слава богу, все обошлось. Потом еще вместе с котом, мы возвращались вечером с позиции, было уже темно, мы проходили возле клуба, и первое, что я помню, это я упал, и только потом сам кот уже услышал после того, как я упал свист мины, то есть она прилетала над нами. Ну, он сначала подумал, что я спотыкнулся, только когда уже услышал э, свист мины, сам упал. Это был тоже такой случай. Ну, просто на подсознательном уровне э, какие-то контакты сомкнулись, что заранее э, услышал свист. Ну и как таковых, э, это все просто в определенный момент все смешалось. Э, то есть э, эти, скажем так, опасные моменты, когда возле тебя то ли воги, то ли мины взрываются. Слава богу, да того, как э, получил ранение, у меня самое большее, что случилось, это контузия от 80 которая в 5 метрах от меня взорвалась. То есть э, это было возле одной из наших позиций. Э, я выходил э, вместе с э, еще одним другом на передок, то есть перед позицией, ну, э, перед самой позицией выходил. И возвращаясь назад, услышал свист мины, и уже когда я в прыжке был, то есть уже пал, падал на землю, она то есть упала в воронку, то есть место уже пристреленное было, упала в воронку, и меня взрывом пронесло, взрывной волной пронесло еще несколько метров. Тогда я свою первую контузию получил. Ну и после этого, это, по-моему, было за несколько дней того, как, до того, как меня на пушке э, жахнуло. Меня ранило где-то в пол полдвенадцатого ночи на третий день Пасхи. За пять минут до того, как по нас выстрелил танчик, я вместе с медведем, погибший мужик из 93-й бригады, увидели ну, по фронте, ну, в чистом поле перед нами где-то метров 800 вдали, просто зажег, зажегся огонь. Ну, типа костер, что-то типа того. Ну, и тогда еще особо темная ночь была, что ни звезд, ни луны, ничего не было. Ну, я вылез из укрепочки, посмотреть, что это такое. Оперся на крышу, ну, укрепочка небольшая была, где-то по грудь уперся руками на крышу, стоял, смотрел где-то минут с пять. Ну, реально ничего, кроме костра, не увидел. Я положил бинокль, сделал э, шаг назад, то есть я отошел от крепочки. Только достал, потянул левую руку за пачкой сигарет, чтобы закурить. И в тот же момент э, мгновенная вспышка, то есть ни звука полета снаряда, ничего не было слышно, даже ни звука выстрела. Мгновенная вспышка меня перекинула то есть получается, насколько я понял, через сделал сальто в воздухе, упал за несколько метров от бывшей укрепочки, которую разнесло. То есть укрепочка состояла из ящиков, наполненных землей, их полностью разнесло. Тогда я несколько секунд приходил в себя, первое ощущение, не чувствую рук, то есть жутко болят ноги, жутко печет лицо, то есть глаза, тоже рук не чувствовал по локти, думал, что обе руки оторвало. То есть ну, не чувствую и все. Из носа тоже течет кровь, в ушах дикий свист, ничего не, ничего вообще не слышу, даже сам себя. Потом как-то автоматически ну, руки сами меня подняли, то есть я не могу это объяснить. Ну и в секунд 30 я орал в сторону сепаров. Разные нецензурные выражения, очень громко, что на соседней позиции думали, что это последние мои слова. И потом ну, оторался, правда, еще с неделю у меня горло болело, думал, связки порву. Слез с крыши, у нас укрепочка на крыше стояла, слез с крыши. И потом четко помню, что упал, пройдя несколько метров. И после этого услышал взрыв в метрах 50 от себя. ну это, по-видимому, была 120-ка. Потому что она, насколько я понял, летела под навесной траекторией. И тогда уже ранила Палача и Джихара. Джихар это с 93-й тоже. И я не знаю, что меня переклинило. Но я не до своих ребят пошел внутрь. Возле, ну, две, получается, возле меня было, а я пошел на соседнюю позицию. Тогда э, начался жесткий обстрел, когда я уже заходил внутрь, услышал, что у меня за спиной раздаются очень громкие взрывы, то есть э, ни один, не два, а, ну реально по нас лупят и танчики, и танчик лупит, и минометный обстрел, ну, довольно такие скверные ощущения было. Они там при свете тусклой лампочки все сидят в брониках, в касках. Ну и я туда зашел, не помню уже, что им сказал. Тогда уже увидел, что у меня курточка обгорела флисовая, руки тоже черные. Э, ну, штаны полностью осколками ободрала э, в районе бедер. Э, лица своего тогда не видел. Но люди смотрели с большими глазами, смотрели на меня. Тогда мне оказали первую медицинскую помощь. Вкололи обезболивающие, наложили жгуты на передплечье, усадили. Ну и я уже сижу, курю, они вызвали медиков. И тут смотрю, что они смотрят за моей левой рукой. Я сижу, курю, и у меня левая рука ходит туда-сюда. То есть нервный тик начался. Ну, я в левой руке сигарету держу ну, и курю. И тут тоже обращаю внимание, что у меня безымянный палец э, с обратной стороны э, болтается. Ну, тогда для меня это, скажем так, было не особо впечатлительно, потому что тоже шок плюс обезболивающие, то есть я там уже, можно сказать, был в нирване. Кроме войны у меня сейчас плана вообще нет. Просто на гражданке там совсем другая жизнь, я уже ее не понимаю. А здесь на базе это государство государство, то есть все, все про всех знаешь, то есть здесь увереннее себя чувствуешь. А на гражданке очень много раз терялся я просто, как сказать, плюс еще две контузии, что я заработал, дали, так сказать, свою помощь, можно так сказать. Ну и начал теряться, то есть, как сказать, в бытовых ситуациях не знал как себя повести, то есть, это для гражданская жизнь это для меня очень трудно, то есть в планах как ни на войне не вижу себе применения, то есть сейчас я не приспособлен гражданской жизни. Это все, ну, пусть и малый срок, что я был на передке, но все то, что я знал на гражданке, как себя вести, это все из меня просто вышло. Там с друзьями общаюсь, я их просто не понимаю. У них совсем, совсем какие-то другие проблемы, совсем другое мировоззрение. То есть я это вообще не понимаю. Я себя, когда был на гражданке, поймал на мысли, что я глазами ищу в домах, где мог снайпер засесть. Или это уже, так сказать, был звоночек, что что-то уже у меня с мозгами не то. Дай боже, эта война кончится. Будет опыт. Если жив останусь, на нашей земле очень много еще военных конфликтов. Думаю, найду себе где-нибудь где еще применение.